Пикировка перца. Выращивание рассады перца – процесс длительный и хлопотный. Молодые перчики достаточно нежные, с хрупкой корневой системой. Перец чувствительнее к пересадкам, чем помидоры и другие культуры, и требует больше времени на восстановление. Именно поэтому встает вопрос, как сделать безболезненным и эффективным процесс пикировки. Но обо всем по порядку. Во-первых, в каких случаях нужна пикировка? Если у вас перцы посеяны в общую плошку, то пикировка обязательно нужна. Почему? Так как со временем перчики начинают затенять друг друга и рассада вытягивается, а корневая система из-за ограниченной зоны питания получается очень слабой. Вот поэтому рассаду перцев я сажу в индивидуальные емкости. Для этого я использую либо торфяные таблетки, у меня на канале о них есть видео, можете посмотреть, или использую вот такую упаковку из-под яиц с отдельными ячейками. Также есть отдельное видео, смотрите. Вот тогда пикировка становится простой и безболезненной для перца. Когда пикировка не нужна? Если изначально перцы были посеяны в отдельную посуду достаточной емкости для роста рассады до зрелого состояния. Какой емкости должна быть эта самая посуда? Оптимальный объем одного горшочка, стаканчика или кассеты должен составлять 300-500 мл. У меня ящик с кассетами емкостью чуть меньше, где-то 200 мл. Но пока моей рассаде этого будет достаточно, а позже я пересажу мои перцы в посуду покрупнее. Когда нужно пикировать перец? Оптимальным сроком считается стадия 2-3 настоящих листиков, что примерно соответствует 15-20 дням после появления всходов. Но практика пикировки на более ранних этапах, еще в состоянии семидоли, посмотрите, как в моем случае, как показывает опыт, ранняя пикировка более эффективна, и перцы легче приживаются на новом месте. В нашем климатическом поясе проращивание семян перца начинается в начале февраля, а пикировка начинается в марте. Итак, приступим к безопасному и простому способу пикировки перчика. Хорошо увлажняем грунт в ячейках. Разделяем ячейки друг от друга. Теперь берем посуду, в которую мы пересаживаем нашу рассаду. У меня это парник с торфяными кассетами. Насыпаем на 1/3 грунта в кассету. Ставим ячейку в кассету. Досыпаем грунт прямо поверх ячеек. Аккуратненько. Заполняем пустоты между ячейками и кассетами. Как вы видите, полностью закрывается картон. Уплотняем грунт. Поливаем биораствором
Это может быть биогумус, Байкал М или банановый настой. Соответственно, картон размокнет в этих кассетах и не будет препятствовать развитию корневой системы перца. Грунт себя проявил, и мы можем видеть, где образовались пустоты. Добавляем снова грунт. Подписываем наши перцы. Ставим флажочек. Накрываем парник. И ставим на подоконник. Каждый день проверяем и по необходимости поливаем. Не забываем приоткрывать крышку парника для проветривания и притеняем газетой или жалюзями, чтобы рассада не сгорела на солнце. Вот так выглядит простой, безболезненный способ пикировки для чувствительной и нежной рассады перца. Спасибо, друзья, за ваше внимание. Желаю, чтобы этот способ сделал процесс выращивания рассады перца легким и приятным для вас. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, ставьте пальчики вверх и до новых встреч, друзья!